Добро пожаловать! Сегодня мы шагнем в темную главу истории. Ты врач во время чумы, и это вся твоя жизнь. Ты рождаешься в доме, где все пахнет уксусом, мокрой шерстью и старой кровью. Твой отец не богатый лекарь в шелках, а уставший практик, который вправляет вывихи, режет нарывы и считает, сколько еще пациентов смогут заплатить зерном, сыром или курицей. Ты лежишь в деревянной колыбели у стены и с первых дней слышишь кашель, стоны и тяжелые шаги людей, которые приходят не за чудом, а за отстрочкой. Ты растешь среди пузырьков, ножей, ступок и сушеных трав, развешанных под потолком. У тебя рано появляется привычка не морщиться от запахов. Гниющий зуб, гной, кал, кровь на соломе, женщина, которая родит к утру или умрет до расцвета. Отец говорит мало. Он учит тебя смотреть, а не жалеть. Жалость не зашивает рану, жалость не останавливает жар, жалость только делает руки мягкими. Ты еще ребенок, когда впервые держишь больного за плечи, пока отец прижигает рану железом. Кожа шипит, мужчина воет, как скотина на бойне. Ты почти рвешь, но отец сжимает тебе затылок и не дает отвернуться. Он говорит, что врач, который боится тела, будет хоронить больше людей, чем лечить. В тот день ты впервые понимаешь, знание пахнет не книгами, знание пахнет мясом. Ты учишься читать не ради молитв, а ради трактатов. Латынь режет язык, буквы пляшут при свече. Ты зубришь свойства трав, баланс жидкостей в теле, силу кровопускания, правила припарок, уксуса, ртути, горячих компрессов. Тебе рассказывают о черной желчи, о дурном воздухе, о гнилом тумане, который ползет по городам и проникает в легкие. Тебе кажется, что медицина – это крепость из слов. Позже ты поймешь, что это всего лишь хрупкий забор против огромной тьмы. Юность уходит не в игры, а в сопровождение отца по домам. Ты несешь сумку с инструментами через грязные улицы, где навоз смешан с помоями, а дети бегают босиком по лужам. Ты видишь, как богатые умирают на чистых простынях, а бедные — на полу, рядом с остывшей кашей и перепуганными крысами. Болезнь не спрашивает, кто молится чаще. Болезнь не уважает стены, титулы и печати. Ты взрослеешь быстро, потому что смерть всегда рядом и никогда не предупреждает. Девочка с лихорадкой вечером смеется, а утром уже холодная. Плотник, который вчера пил у трактира, сегодня захлебывается кровью. Младенец синеет на руках у матери, и даже священник отводит взгляд. Ты замечаешь одну вещь раньше других. Люди хотят неправды. Люди хотят уверенности, даже ложной, особенно ложной. Когда отец умирает от зимней горячки, у тебя нет времени горевать. Его тело еще не остыло, а в дверь уже стучат. У кого-то сломана нога, у кого-то заражен порез, у кого-то начались судороги. Ты надеваешь его плащ, который пахнет дымом и лекарствами, и понимаешь, что стал врачом не в тот миг, когда чему-то научился, а в тот миг, когда больше некому идти вместо тебя. Твой город живет, как любой средневековый город. Тесно, шумно, грязно. Колокола зовут на мессу, мясники режут скот у канавы, кожевники мочат шкуры в вонючих чинах. На рынках спорят, торгуются, крадут. Под окнами сохнет белье, под ногами шныряют крысы. Никто не думает, что все это однажды станет пищей для катастрофы. Люди привыкают к опасности, если она ежедневная. Настоящий ужас начинается, когда привычный смрад вдруг становится предвестником конца. Сначала приходят слухи. Где-то далеко, за торговыми путями, в другом городе, люди мрут целыми улицами. Кто-то говорит наказание за грехи, кто-то говорит отравлены колодцы, кто-то клянется, что видел корабль с мертвой командой. Ты слушаешь в трактире, но не веришь до конца. Мир всегда полон слухов, мир любит страшные истории. Но однажды утром в твою дверь стучат так, будто хотят выбить ее плечом. Тебя ведут в дом ткача. Внутри темно и жарко, окна закрыты. На лавке лежит мужчина, еще вчера работавший на станке. Теперь он дрожит так сильно, что зубы выбивают дробь. Глаза мутные. Под мышкой вздулся плотный шар размером с яйцо. Кожа над ним блестит, натянута, как на перезрелом фрукте. От тела идет тяжелый сладковатый запах, который ты не забудешь никогда. Жена шепчет, что ночью он кричал и звал мать.
умершую 20 лет назад. Ты ставишь руку ему на лоб и чувствуешь не просто жар, ты чувствуешь печь. Ты осматриваешь шею, пах, подмышки, еще один черный болезненный узел. Мужчина кашляет, и на губах выступает темная мокрота. Все, что ты знаешь, вдруг кажется смешным. Ты приказываешь открыть окно, поджечь уксус, развесить травы, сменить белье, не подпускать детей. Ты говоришь уверенным голосом, потому что от тебя этого ждут. Внутри ты уже понимаешь, в дом вошло нечто большее, чем лихорадка. Через 2 дня ткач мертв. Через 3 дня мертва его жена. Через 5 дней соседка, которая приходила помогать, тоже ложится с жаром и бубонами. Потом старик через улицу, потом мальчишка из лавки, потом жена булочника. Болезнь прыгает с дома на дом, как искра по сухой соломе. У тебя впервые появляется мысль, что город – это не стены и крыши. Город – это сосуд, полный топлива. Ты пытаешься действовать как врач. Кровопускание, припарки, растолченный лук с уксусом, настой шалфея, розовая вода, смолы, сожженные травы, пиявки, надрезы бубонов – все, что веками считалось разумным, все, чему учили, все, что давало ощущение контроля. Иногда пациент живет дольше на день, иногда умирает у тебя на глазах, пока ты еще перевязываешь руку. Никакой закономерности, никакой милости. Городские власти сначала тянут время. Купцы не хотят паники, священники не хотят пустых храмов, богатые не хотят закрывать ворота. Всем кажется, что еще можно переждать, еще можно скрыть масштаб, еще можно назвать это обычной горячкой. Но трупы не умеют хранить тайну. Когда на кладбище не хватает места, скрывать уже нечего. Тебя вызывают в ратушу. Там пахнет воском, сыростью камня и страхом, который прячут за официальными лицами. Совет спрашивает, что это за болезнь и как ее остановить. От тебя ждут ответа, будто знание можно выжать из тебя, как воду из тряпки. Ты говоришь о зараженном воздухе, о разложении, о необходимости жечь вещи умерших, закрывать дома, ограничивать рынки, вывозить мусор, не пускать чужих. Ты слышишь собственный голос и понимаешь, половина сказанного – догадка. Но лучше слабая догадка, чем пустота. Город меняется за неделю. На дверях домов появляются метки, из окон слышатся крики, потом тишина. На улицах меньше торговцев и больше телег. Звон колоколов становится постоянным, как капающая вода. Люди носят к лицу тряпки, пропитанные уксусом. Некоторые набивают карманы чесноком, некоторые ходят с амулетами, некоторые хлещут себя плетьми и идут босиком по грязи, моля Бога пощадить город. Отчаяние быстро становится ритуалом. Ты начинаешь одеваться иначе. Плотный плащ, перчатки, шляпа с широкими полями. Позже длинная маска с клювом, куда набивают травы, смолы, сухие цветы, чтобы защититься от смрада. Людям кажется, что такой костюм делает тебя сильнее. На деле он просто создает расстояние между... На рынках спорят, торгуются, крадут. Под окнами сохнет белье, под ногами шныряют крысы. Никто не думает, что все это однажды станет пищей для катастрофы. Люди привыкают к опасности, если она ежедневная. Настоящий ужас начинается, когда привычный смрад вдруг становится предвестником конца. Сначала приходят слухи. Где-то далеко, за торговыми путями, в другом городе, люди мрут целыми улицами. Кто-то говорит «наказание за грехи», кто-то говорит «отравлены колодцы», кто-то клянется, что видел корабль с мертвой командой. Ты слушаешь в трактире, но не веришь до конца. Мир всегда полон слухов. Мир любит страшные истории. Но однажды утром в твою дверь стучат так, будто хотят выбить ее плечом. Тебя ведут в дом ткача. Внутри темно и жарко, окна закрыты. На лавке лежит мужчина, еще вчера работавший на станке. Теперь он дрожит так сильно, что зубы выбивают дробь. Глаза мутные. Под мышкой вздулся плотный шар размером с яйцо. Кожа над ним блестит, натянута, как на перезрелом фрукте. От тела идет тяжелый сладковатый запах, который ты не забудешь никогда. Жена шепчет, что ночью он кричал и звал мать, умершую 20 лет назад. Ты ставишь руку ему на лоб и чувствуешь не просто жар, ты чувствуешь печь. Ты осматриваешь шею, пах, подмышки. Еще один черный болезненный узел. Мужчина кашляет,
и на губах выступает темная мокрота. Все, что ты знаешь, вдруг кажется смешным. Ты приказываешь открыть окно, поджечь уксус, развесить травы, сменить белье, не подпускать детей. Ты говоришь уверенным голосом, потому что от тебя этого ждут. Внутри ты уже понимаешь, в дом вошло нечто большее, чем лихорадка. Через 2 дня ткач мертв. Через 3 дня мертва его жена. Через 5 дней соседка, которая приходила помогать, тоже ложится с жаром и бубонами. Потом старик через улицу, потом мальчишка из лавки, потом жена булочника. Болезнь прыгает с дома на дом, как искра по сухой соломе. У тебя впервые появляется мысль, что город – это не стены и крыши. Город – это сосуд, полный топлива. Ты пытаешься действовать как врач. Кровопускание, припарки, растолченный лук с уксусом, настой шалфея, розовая вода, смолы, сожженные травы, пиявки, надрезы бубонов. Все, что веками считалось разумным, все, чему учили, все, что давало ощущение контроля. Ты пытаешься говорить, что болезнь не выбирает веру и происхождение, но в голодном испуганном городе разум звучит слишком тихо. Ты врач, а не командир стражи. Твои слова слабее камня в руке толпы. Однажды вечером ты выходишь из дома купца и видишь, как на площади бьют человека, потому что у него в сумке нашли травы и порошки. Люди кричат, что это яд. Ты знаешь этого человека? Это аптекарь. Он продавал тебе сушеный розмарин и миру. Теперь его лицо разбито, зубы на камнях, а толпа требует признания. Ты вмешиваешься только голосом, физически ты ничего не решишь. Тебя слушают не из уважения, а из страха перед твоим клювом и твоей близостью к заразе. Этого достаточно, чтобы спасти аптекаря. Пока. Ты живешь между домом и смертью, но дом тоже перестает быть убежищем. На столе сохнут травы, в углу стоит таз с уксусом для мытья рук, одежда висит отдельно. Ты почти не ешь, потому что еда кажется безвкусной в постоянном смраде. Ночью тебе снится не лицо конкретного больного, а их дыхание. Общее, горячее, хрипящее, как один огромный зверь, запертый в городе. Потом заболевает твой помощник, мальчишка, который носил сумку и точил инструменты. Ему 17. Он еще недавно жаловался на усталость и смеялся над твоей осторожностью. Теперь он лежит на лавке у тебя дома, и под его челюстью растет темный узел. Вот тут медицина становится по-настоящему жестокой. Пока больные чужие, ты еще можешь прятаться за ремесло. Когда болезнь ложится у тебя в комнате, все знание внезапно становится слишком личным. Ты делаешь для него все, что делал для других. Компрессы, уксус, отвары, разрез, покой, молитва, хотя сам уже не верит в ее устройство. Он бредит, зовет мать, которой нет в городе. Потом хватает тебя за запястье и шепчет, что не хочет, чтобы его бросили в общую яму. Ты обещаешь. Ты лжешь, потому что не знаешь, сможешь ли сдержать слово. К утру он мертв. Его тело тяжелеет так быстро, будто смерть добавляет в человека камня. Ты временно выживаешь не потому, что умнее других, а потому что тебе везет и потому что страх делает тебя дисциплинированным. Ты моешь руки уксусом до трещин, жжешь одежду, не спишь рядом с больными, ешь мало, но регулярно, не позволяешь себе пить из чужой кружки, не трогаешь лицо перчатками. Вокруг тебя мрут сильнее, моложе, богаче. Ты остаешься. Люди начинают думать, что у тебя особая защита, что костюм работает, что врач ближе к тайне. На деле ты просто еще не выбран. Власти начинают использовать тебя как символ порядка. Тебя просят ходить по кварталам, осматривать дома, составлять списки, решать, кого изолировать, какие вещи сжечь, какие семьи запереть изнутри. Вот где ремесло становится властью, а власть – грязью. Ты уже не только лечишь, ты разделяешь живых и почти мертвых. Ты подписываешь решения, после которых двери заколачивают снаружи. Иногда внутри еще слышны голоса. Одна женщина бросается тебе в ноги, когда стража прибивает ее дверь. У нее болен муж, но 2 детей еще здоровы. Она клянется, что сможет сама за ними смотреть. Она целует край твоего плаща. Ты видишь на ее щеках грязь и соленые дорожки слез. Ты знаешь, что если выпустить их всех, болезнь уйдет дальше по улице. Ты знаешь и то, что оставить их внутри значит почти наверняка подписать приговор детям. Врачом быть трудно.
судьей хуже. Но чума делает из тебя и то, и другое. Ты продолжаешь ходить. Дом стеклещика, комната песца, подвал трактирщика, спальня вдовы. Везде один и тот же театр разложения. Сначала жар, потом бубоны, потом смрад, потом бред, потом тишина. Только лица меняются. Иногда болезнь идет быстрее. Кашель, кровь, синее лицо, смерть за день. Такие случаи страшнее всего. Они убивают иллюзию, что у человека есть время попрощаться. Приходит лето, и город начинает вонять сильнее. Солнце разогревает мусор, сточные канавы и мертвых крыс в подворотнях. Воздух тяжелый, липкий. Люди говорят, что именно жара кормит чуму. Ты уже не споришь. Может, и кормит. Может, просто ничто не скрывает правду. В жару запах смерти становится честнее. Он лезет в ноздри, в волосы, в ткань. Даже хлеб начинает пахнуть кладбищем. Твой упадок начинается не с болезни, а усталости. Ты перестаешь помнить лица. Начинаешь путать адреса. Иногда стоишь у двери и не можешь вспомнить, пришел сюда впервые или уже выносил отсюда тело вчера. Пальцы дрожат, спина ноет, под маской кожа покрывается сыпью, глаза слезятся от дыма и недосыпа. Ты становишься частью механизма, который не лечит город, а просто не дает ему разложиться слишком быстро. Потом у тебя начинает болеть горло. Совсем немного. Потом ломит поясницу. Потом ты просыпаешься ночью весь мокрый, будто тебя окатили водой. Ты лежишь и не двигаешься. Слушаешь свое сердце. Считаешь вдохи. Ощупываешь шею, подмышки, пах. Пока ничего. Но теперь каждый укол в теле кажется приговором. Врач знает слишком много, чтобы быть спокойным больным. Ты все равно идешь на вызовы, потому что заменить тебя неким. В этом весь яд ремесла. Пока ты можешь стоять, ты нужен. Пока можешь держать нож, ты должен. На улице люди расступаются перед тобой. Им кажется, что ты все еще господин ситуации. А ты внутри уже считаешь часы и вспоминаешь, где лежит чистая рубаха на случай собственной смерти. Однажды в доме старого нотариуса, пока ты осматриваешь его дочь, у тебя мутнеет зрение. Пол качается. Ты упираешься ладонью в стол и слышишь, как хозяйка дома спрашивает, не дурно ли тебе. Ты лжешь автоматически. Говоришь, что просто душно. Но уходя, замечаешь у себя в паху маленькую, но плотную боль. Настолько маленькую, что другой человек, может быть, и не испугался бы. Ты врач. Ты пугаешься сразу. Ты возвращаешься домой и запираешь дверь изнутри. Снимаешь плащ медленно, будто тянешь время. Пальцы плохо слушаются. Ты ложишься на лавку и исследуешь тело как чужое. Узел есть, еще небольшой, но он там, настоящий, горячий. Внутри все обрывается не криком, а холодной ясностью. Вот она, не теория, не пациент, не город. Ты делаешь для себя то же, что делал для других. Уксус, припарка. Разрез? Нет, рана. Потом все же да. Боль такая, что перед глазами белеет. Ты стискиваешь зубы, чтобы не выть. В комнате никого. Помощник мертв. Родни нет. Стражу звать бессмысленно. Ты врач чумы, а врач чумы обычно умирает в одиночестве, потому что все знают цену приближению. Следующие дни смешиваются. Жар поднимается и падает волнами. Ты то кутаешься, стуча зубами, то срываешь с себя одеяло, потому что кажется, будто кожа вот-вот треснет от жара. Ты пьешь воду, которая сразу кажется теплой, пытаешься писать записи о больных, но буквы расползаются. Иногда тебе мерещится отец, иногда лица тех, кого ты запер в домах, иногда ты слышишь колокола, даже когда город молчит. К тебе все же приходит священник. Не из дружбы, из долга. Он стоит поодаль, прикрыв рот тканью, спрашивает, нужна ли исповедь. Ты смотришь на него и думаешь, как странно. Столько месяцев ты ходил к умирающим, а теперь кто-то также смотрит на тебя, оценивая, сколько еще осталось. Ты не знаешь, во что веришь, но просишь не молитву, а чтобы тебя не отдали в общую яму. Даже в конце человек цепляется не за вечность, а за форму собственного исчезновения. На третий или четвертый день
Время теряет кости, тебе становится немного легче. Жар снижается, узел размягчается, ты почти смеешься, но смех переходит в кашель. На тряпке остается темное пятно. Вот тогда приходит настоящий страх. Если болезнь ушла в легкие, ты уже знаешь дорогу до конца. Она короче, чем путь от кровати до двери. Ты начинаешь задыхаться не сразу, а постепенно. Каждый вдох как будто проходит через мокрую шерсть. В груди булькает, воздуха всегда чуть меньше, чем нужно. Ты сидишь, потому что лежа хуже. За окном кричат торговцы известью, где-то скрипит телега. Город живет даже тогда, когда ты умираешь. Это оскорбительно и правильно одновременно. Финальное событие приходит ночью. Кашель сгибает тебя пополам. Изо рта идет кровь, теплая, металлическая на вкус. На полу темные капли. Ты хватаешься за край стола и понимаешь, что тело больше не твое ремесло. Оно стало тем, что ты всю жизнь осматривал у других. Объектом, случаем, еще одним домом, в который вошла чума. Ты падаешь не драматично, просто ноги перестают держать. Доски пола холодные, щека в пыли. Ты слышишь собственное дыхание, короткое, рваное, бесполезное. В последний момент в голову приходит не великая мысль, а очень простая. Сколько же людей ты трогал руками, пытаясь удержать их здесь еще хоть немного? И как мало это значило против целой болезни. Но все же значило. Для каждого значило. Утром дверь взламывают. Тебя находят уже почти остывшим. Стражники зовут 2 носильщиков. Один ворчит, что врач был нужен городу живым, другой крестится и не смотрит тебе в лицо. Священник, которому ты просил о малой милости, все же выполняет ее частично. Тебя не бросают в общую яму сразу. Тело заворачивают отдельно. Без семьи, без учеников, без толпы. Только с осторожностью и поспешностью, которые теперь заменяют уважение. Твое наследие не становится легендой, а тебе не слагают песен, ты не побеждаешь чуму. Город вообще не помнит своих врачей долго. Он помнит только число мертвых и год бедствия. Но в чьей-то записной книге остается имя лекаря, ходившего по зараженным кварталам. В нескольких домах выживают те, кому ты хотя бы дал воды, вскрыл бубон, велел изолироваться раньше других, заставил сжечь тряпье и блохастую солому. Ты не остановил море, но, может быть, где-то поставил несколько камней против волны. Потом чума начинает отступать так же жестоко, как приходила. Не из милости, просто потому что истощила город. Половина лавок пустует. Дома стоят заколоченными. Вдовы торгуются за хлеб. Осиротевшие дети роются в мусоре. Колокола звонят реже. Воздух все еще пахнет дымом и известью, но уже не таким плотным страхом. Люди выходят на улицы осторожно, будто после долгой бури. Мир тот же, город уже другой. Твое дело сгнивает быстро, как и тысячи других. Кости остаются под землей рядом с костями тех, кого ты пытался спасти. Чума уравнивает сильнее закона. Но память о ней живет в привычках. Люди еще долго боятся крыс, сторонятся кашля, жгут одежду умерших, не доверяют чужакам, спорят о Божьем гневе и дурном воздухе. Страх становится культурой. Ты становишься ее незаметной частью. Вот сухая сводка твоей жизни в жестких цифрах. Ты прожил примерно 38-45 лет. Ты лечил во время эпидемии. Десятки людей в начале, потом, возможно, сотни. Ты реально спас. Лишь малую часть, потому что чума сильнее ремесла своего времени. Ты потерял отца, помощника, сон, здоровье, уверенность, собственное тело. Ты получил знание, которого недостаточно, власть, которой невозможно гордиться, уважение, смешанное со страхом. Твоя ежедневная цена – смрад, кровь, гной, бессонница, постоянная близость к смерти. Твой финал – заражение, одиночество, кровь в легких, быстрая смерть. Что ты получил в итоге? Ни победу, ни славу, только право смотреть на человеческую хрупкость без иллюзий. Что ты потерял?
почти все, что делает жизнь теплой. Дом как убежище, еду как удовольствие, сон как отдых, прикосновение как безопасность, знание как опору. И вот главная мысль этой жизни. Власть человека кончается там, где начинается настоящий страх. Город гордился стенами, рынками, цехами, законами, молитвами. Чума прошла сквозь все это, как нож сквозь мокрую ткань. Но даже тогда выживание держалось на тех, кто все равно шел в зараженный дом. Не потому что верил в победу, а потому что кто-то должен был войти первым. Ты хотел знать, как выглядит власть над смертью. Вот правда. Это не власть. Это грязная, уставшая попытка задержать ее хотя бы на один день. А теперь иди в следующую историю. Там будет другая эпоха, другой человек. И та же цена за право выжить. Если хотите больше мрачной истории, смотрите следующее видео.